еще, ну погоди, как имена? Как выпуск. Выпуск что ли? Ты умеешь сидеть. Ты умеешь... что ты там вообще устроили? Вот, на, это тебе. Персики как надо. А может и не надо. Она сейчас будет аллергия. Ну как? Какая обычная. Я уже сделана, хорошо? Как, ну погоди, каникулы. Правда же. Сейчас заканчиваем. О, сейчас. Ты сейчас... Где мои друзья все? Моя... Я... Папиончик. Нет, видимо, ты куда? Ой, что ты натворила уже? Это не нужно, не раз забывай. Бог всегда на все навеки. Да, ну принялись. Низ уже. Ой, пока надо тикать. Ой, пока что я замути. Тиво уже. А ну стой! Ожидай, очень все. Все, оказывается, не вам все. Апси!